Кира. А? Тока-бока! Ого, сестричка, ты только посмотри, какая огромная очередь за мороженым. Да не говори, блин! Чего так долго? Фу, я ж вспотела немножко. И что, теперь будем полдня здесь стоять? Может быть, все-таки в парк пойдем? А потом, когда очередь вся рассосется, мы пойдем и купим мороженое. А ты не думала, что когда очередь рассосется, мороженое тоже рассосется? Ой, блин, ты права. Ладно, давай тогда ждать. Конечно, давай подождем. Можно мне мороженку, пожалуйста? Я тоже хочу мороженку. И я хочу мороженку. И дайте мне мороженку. Мне тоже мороженку. И я хочу. Давайте быстрей. Я вообще не в силах ждать мороженку. А я тоже хочу мороженку. Вот это капец какой-то. Что так долго обслуживаете? Прошу не кричать. Ой, сестренка, давай помолчим. А то сейчас как выгонят нас с парка. Да как это выгонят? Она что, хозяйка парка, что ли? Ой, сестричка, у меня идея появилась. Давай с тобой на велосипедиках покатаемся. Блин, на голодный желудок-то! Ну, вообще-то от мороженого сыт не будешь. Да ёкаламане! Я сейчас хочу мороженое! Ну, я тоже. Ладно, ты как хочешь, а я пока что прокачусь. Как классно! Расступитесь! Я катаюсь на велосипеде. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. О, привет! Привет! Давай играть! Ой, подожди минутку. Ты такая счастливая. У меня просто кокошка поехала. Ага. О, ну все понятно. Я пока с горочки скачусь, ладно? Катайся сколько хочешь. Если хочешь, я могу прокатиться с тобой паровозиком. Ой, нет, спасибо. Я сама как-нибудь. Ой, жуть какая. Ох! Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ладно, я поехала дальше. Лю-лю-лю. Ой, тут мост. Дорога закрыта. Едем в обратную сторону. О, я могу ехать задом наперед. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ладно, надо развернуться, а то как-то не совсем. Вот, теперь комфортно. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Какая очередь. Ох. Ну ты аккуратней, чего в фонтан-то врезаешься? Ну как классно. Ой, сестренка, супер-супер. Подождите. Так, берем. Можно мне скорей? Я тоже хочу. Я первая. Возьмите денежку. Следующий. Я. Спасибо. Теперь я. Берем и отходим. Поскорей. Не создаем очередь. Я. Спасибо. У вас тут упало. И мне. Спасибо. Наконец-то дошла очередь. Спасибо. Ох, на чего столпились? Проходите. А у меня еще много денег, я еще себе могу, кучу мороженого накупить. Пойду здесь поем. Не пойду здесь поем. Пойду лучше вон, на мосту поем. О, очередь уже рассосалась. Теперь я, наконец-то. Мне, пожалуйста, коробку конфет. Пожалуйста, очень странно, конечно. Не люблю мороженое. О, сестренка, теперь наша очередь. Ура, наконец-то!
Дайте, пожалуйста, мороженое. Спасибо. И мне, пожалуйста. Нет, я не хочу мороженое, можно мне напиток? Пожалуйста, выбирайте, какой. Вот этот вот. Спасибо. Ого, сколько здесь народу-то. Ого, все пришли в парке отдохнуть. О, можно покататься с горочки. Чух-чух-чух. Давайте вместе играть. О, кошмар какой-то. Ты кто? Я хочу играть. Давайте вместе играть. Странная девочка, пойдем подальше. О, не говори, пойдем сюда к фонтанчику. Вкуснятина. Ох, до сих пор отойти не могу, блин. Ох, сейчас напьюсь хоть. Ой, а я тоже пить хочу. А? Ну, поздно уже, простите. Денежек у нас не осталось. Ой, как жаль. Пойдем сходим к мусорке. Нужно выбросить стаканчик. Пойдем. Давайте играть. Ага, пошли быстрее. Пошли. Ну все, сестричка. Пошли. Пошли. Ребята, кто будет играть? Я обожаю играть, только конфетку съем. И мусор выброшу. Во что будем играть? Давайте играть! Ой, блин, да что ты к нам пристала? Мы не хотим с тобой играть. А очень даже зря. Я очень веселая девочка. Может быть, давайте все вместе поиграем? Ребята, кто хочет играть? Я хочу играть. Да мы поняли, что ты хочешь играть. Чего ты заладила? Давайте вместе играть. Давайте вместе играть. Я тоже хочу с вами играть. Только мороженку съем. Вкуснятина. Пойду в мусорное ведро выброшу. Я иду, ребята, я иду. Давайте играть. Сейчас я тоже. И я. И я. Ну и я. Бежим скорее, а то без нас играть начнут. О, круто! Сколько нас! Подождите, я еще не все. Сейчас и я выброшу и прибегу. Давайте играть! Давайте играть! Да помолчи ты! Я первая сказала, давайте играть! Сейчас побью только! Ну что, девчат? У кого какие идеи, во что будем играть? Давайте играть! Да мы и поняли, что давайте играть. Давайте играть. Девочки, так не пойдет. Вы одно и то же заладили. Давайте играть. Во что будем играть? Кто что предлагает? Давайте играть! Давайте в мячик. Хорошо, у кого есть мячик? У меня нет, у меня тоже. Нету. У нас тоже нету. И у меня нету. Давайте играть! Да блин, ты поднадоела уже! Сейчас будем играть! Только решим, во что будем играть! Давайте играть! Ой, девочка, может быть, ты домой пойдешь? Давайте играть! Капец какой-то! Девчонки, давайте в догонялки! Нет, давайте лучше в прятки! Давайте играть! Давайте! Давайте начнем играть в прятки! Кто будет Голя? Давайте я буду Голя. Хорошо, отходи вон к фургончику. Оттуда будешь вещать 1, 2, 3, 4, 5. Я иду искать. Хорошо. Ну что, где будем прятаться? Короче, я залажу сюда. Я тоже сюда. Блин, достала. А
я тогда пойду, не знаю даже куда, наверх встану. А я даже не знаю, куда спрятаться. Так, некуда спрятаться, блин. Вот уже лезу. А я вот сюда. Я тоже сюда. Я сюда. И я сюда. Ой, а мне куда? Можно с вами? Давайте играть! Ой, я передумала. Куда же спрятаться? Раз, два, три, четыре, пять. Я иду искать. Блин, мальчик. Сюда встану. Во что вы играете? Прятки. О, не хочу. Кто не спрятался, я не виновата. Они по всему парку разбрелись. Но сейчас я их буду искать. Ищи, это легко. Я пока что на гироскутере потусуюсь. Ой. Так. Нашла. Как быстро. Нашла. Да, блин. Нашла. Их легко найти, я ж сказал. Давайте играть! Нашла. Да блин, достала ты уже! Нашла. Ой, блин, как быстро. Нашла. Я всех нашла. А вот и не всех! Моя сестренка где? А твоя сестренка? Давайте играть! Да хватит уже! Твоя сестренка точно с красными волосиками. Сейчас поищу. Нету. Я не могу ее найти. Ну все, ты продула, сдаешься? Сдаюсь. Сестренка, выходи! Я здесь. Ух ты, а где ты была? Давайте играть! Я в пруду пряталась. Ну капец, ты вся мокрая, вот это жертвы! Теперь во что будем играть? Давайте играть! Ой, давайте лучше пойдем у пруда постоим. Ну хорошо, пошли подальше от этой, давайте играть! Ну да, девочка странная. Ой, давай постоим на мосту. Хорошо, давай! А все-таки сегодня прекрасный день. Да, сестренка, я согласна.